А что это за странный звук? А это вот эта фигня опускается. Медленно, но верно. Что за ужасные такие звуки? А это вот ползет вот с таким приятным звуком. На всю улицу приятный звук. Приятный такой звук. Я не могла не записать. Я думаю, откуда же эти пронзительные звуки-то доносятся? Ой, как бы стройка типа. Эти звуки. Перекресток, Московская, я не знаю, какая улица. В общем, я в поликлинику пытаюсь пойти. Но пропустила светофор. Не могу не записать такой приятный звук опускающейся люльки строительной. Все, перестала опускаться. Судя по звуку, перестала. Нет, она опускается, но как-то беззвучно. А где этот приятный звук? Что за фигня? Почему его опускают без этого ужасного звука? Приятные, странно. Да, вот именно. Почему? О, вот пошел приятный звук. Как же без него мы соскучились.